بودم و شدم. Через час вы, уважаемый господин президент, уважаемая госпожа Рейган, покинете Москву. Esteemed Mr. President and Mrs. Reagan, 1 hour from now you will be leaving Moscow. Прежде всего я хочу поблагодарить вас и ваших коллег за сотрудничество, за открытость и деловой подход к переговорам, которые мы вели. In the first place, I want to thank you and your colleagues for cooperation, openness, and a business-like approach to the talks that we've had here. Думаю, у нас с вами есть все основания рассматривать и эту встречу, и ваш визит как полезный вклад в развитие диалога между СССР и Соединенными Штатами Америки. I believe that both of us have every reason to regard this meeting and your visit as a useful contribution to the development of dialogue between the Soviet Union and the United States. Мы с вами, господин президент, ведем совместные дела уже 3 года. От обмена первыми посланиями до завершения этой встречи пройдем большой путь. Mr. President, you and I have been dealing with each other for 3 years now. From the first exchange of letters to the conclusion of this meeting, we've come a long way. Диалог наш не был легким. Но нам хватило и реализма, и политической воли, чтобы, преодолевая препятствия, свернуть с опасного пути и вывести поезд советско-американских отношений на более безопасное направление. Our dialogue has not been easy, but we mustered enough realism and political will to overcome obstacles and divert the train of Soviet-US relations from a dangerous track to a safer one. Хотя идет он пока здесь куда медленнее, чем требует реальная обстановка и в наших странах, и во всем мире. It has, however, so far been moving much more slowly than is required by the real situation, both in our two countries and in the whole world. Но как я понял вас, господин президент, вы готовы дальше совместно работать. But as I have understood, Mr. President, you're willing to continue our joint endeavors.
Со своей стороны могу вас заверить, что мы сделаем все от нас зависящее, чтобы продолжать идти вперед. For my part, I can assure you that we will do everything in our power to go on moving forward. Теперь, располагая огромным опытом Женевы, Рейкьявика, Вашингтона и Москвы, и опираясь на их достижения, мы просто обязаны проявить еще большую решительность и последовательность. Именно это от нас ждут советский и американский народы, международная общественность, все мировое сообщество. Now, with the vast experience of Geneva, Reykjavik, Washington and Moscow, and backed up by their achievements, we are in duty bound to display still greater determination and consistency. That is what the Soviet and American peoples, international public opinion, and the entire world community are expecting of us. Надеюсь, господа, что пребывание в нашей стране оставит у вас добрые воспоминания. Когда вы вернетесь в Америку, господин президент, госпожа Рейган, передайте американскому народу самые наилучшие пожелания от народов Советского Союза. I hope you will have pleasant memories of your stay in this country. Mr. President, Mrs. Reagan, when you return to America, please convey to the American people best wishes from the peoples of the Soviet Union. За последние три года наши народы лучше узнали друг друга. Они теперь действительно внимательно посмотрели в глаза друг другу, больше ощутили необходимость учиться жить вместе на одной нашей прекрасной земле. Over the past three years, our two nations have come to know each other better. They have now taken a really good look in each other's eyes and have a keener sense of the need to learn to live together on this beautiful planet Earth. Счастливого пути, господин президент, госпожа Рейган. Желаю вам и всем членам американской делегации доброго здоровья. До свидания. I wish you a good journey back home, Mr. President and Mrs. Reagan. To you and to all members of the U.S. delegation, I wish good health. Goodbye. Mr. General Secretary and Mrs. Gorbachev, this is an emotional moment for Mrs. Reagan and me. We have been truly moved by the warmth and the generous hospitality that we've received from all of our Soviet hosts during this brief visit, but most especially from the two of you. Господин генеральный секретарь Раиса Максимовна, для моей жены и для меня это волнующий момент. Нас глубоко тронул тот теплый и радушный прием, который был оказан нам всем с советской стороны во время этого короткого визита, и особенно тот, который оказали нам вы и Раиса Максимовна. During this meeting, as in all of our previous meetings, I appreciated and valued our exchanges and the long hours of hard work that we and our experts put in to make progress on the difficult issues we face. Во время нынешней встречи, как и во время всех наших предыдущих встреч, я особенно ценил наши беседы и все долгие часы упорного труда, которые мы с вами и наши эксперты провели с целью достижения прогресса по стоящим перед нами трудными вопросам. But this meeting has added something else for Mrs. Reagan and me. Our time here has allowed us to know, if only briefly, your art treasures and your people, artists, writers, individuals from all walks of life, people who were willing to share with us their experiences, their fears, their hopes. Но нынешняя встреча обогатила нас женой еще и другим. Во время нашего пребывания здесь мы имели возможность познакомиться хоть коротко с вашими сокровищами искусства и с вашим народом, с художниками, писателями, людьми разных профессий, с теми, кто был готов поделиться с нами своим опытом, своими заботами, своими надеждами. Mr. General Secretary, it is fitting that we are ending our visit as we began it in this hall, named for the Order of St. George.
I would like to think that our efforts during these past few days have slayed a few dragons and advanced the struggle against the evils that threaten mankind, threats to peace and to liberty. Господин генеральный секретарь, мне представляется уместным, что мы завершаем наш визит там же, где мы его и начали, в зале, посвященном кавалерам Ордена Святого Георгия. Думается, что в результате наших усилий за последние несколько дней мы покорили нескольких драконов и продвинули вперед дело борьбы против зла, которое угрожает человечеству, против угрозы миру и свободе на земле. And I would like to hope that, like St. George, with God's help, peace and freedom can prevail. Хотелось бы надеяться, что, подобно Святому Георгию, с Божьей помощью мир и свобода восторжествуют. And Mr. General Secretary, if you will permit me just one more proverb, I think a very old and popular saying you have here about last Sunday, the day of our arrival, spoke to the promise that we've seen fulfilled at this summit in this Moscow spring. Truly then, Troitsa vies lesra skroyetsa. Господин генеральный секретарь, позвольте мне привести еще одну пословицу. Думаю, что известная у вас старая народная мудрость в связи с прошлым воскресеньем, днем нашего прибытия, выражает ту надежду, которая нынешней московской весной сбылась на наших глазах на настоящей встрече на высшем уровне. Было так, как сказано в пословице: «Троица, весь лес раскроется». And now, if I might just conclude on a personal note, earlier this week at Moscow State University, I mentioned to the young people there that they appeared to my eyes exactly as would any group of students in my own country or anywhere else in the world. So too did Nancy and I find the faces, young and old, here on the streets of Moscow. At first, more than anything else, they were curious faces, but as the time went on, the smiles began, and then the waves. В заключение мне хотелось бы сделать замечание личного порядка. Ранее на этой неделе, обращаясь к молодежи в Московском государственном университете, я им сказал, что в моих глазах они не отличаются от любой другой группы студентов в моей стране или где бы то ни было в мире. То же самое Нэнси и я видели в лицах людей, и молодых, и пожилых, на московских улицах. В первый момент их лица преимущественно выражали любопытство. Чуть позднее появлялись улыбки, а затем они нам начинали махать. And I don't have to tell you, Nancy and I smiled back and waved just as hard. Нет необходимости говорить, что в ответ мы с Нэнси тоже улыбались и столь же энергично махали им. Mr. General Secretary, I think you understand we're not just grateful to both you and Mrs. Gorbachev, but want you to know we think of you as friends. And in that spirit, we would ask one further favor of you. Tell the people of the Soviet Union of the deep feelings of friendship felt by us and by the people of our country toward them. Господин генеральный секретарь, думаю, вы понимаете, что мы вам с Раисой Максимовной не просто благодарны. Знайте, что мы вас считаем друзьями. Именно в этом духе у нас к вам имеется и еще одна просьба. Передайте народу Советского Союза о том глубоком чувстве дружбы, которое испытываем к ним мы и народ нашей страны. Tell them too, Nancy and I are grateful for their coming out to see us, grateful for their waves and smiles, and tell them we will remember all of our days. Their faces, the faces of hope, hope for a new era in human history, an era of peace between our nations and our peoples. Thank you, and God bless you. И скажите им, что мы с Нэнси благодарны им за то, что они пришли с нами повидаться. Мы благодарны им за их приветствия и за их улыбки,
Скажите им, что до конца жизни мы будем помнить их лица, надежды, надежды о новой эре в истории человечества, эре мира между нашими странами и нашими народами. Благодарю вас за внимание. Да, благословит вас Бог. Thank you.
Привет. At home. Sing at home.